Чтобы спуститься от моей мельницы в деревню, надо пройти мимо фермы, выстроенной у дороги в глубине большого двора, обсаженного деревьями. Почему этот дом так поразил меня? Почему при виде этих закрытых ворот сжималось мое сердце? Не могу сказать. И тем не менее, от всего этого жилья на меня веяло холодом. Слишком тихо было вокруг. Собаки не лаяли на прохожих, цесарки разбегались без крику. В глубине не слышно было людского голоса. Тишина. Даже мул не звенел бубенцами. Если бы не белые занавески на окнах, да дым над крышей, можно было бы подумать, что этот дом нежилой. На улице перед домом работники накладывали на телегу сено. Я заглянул во двор и увидел седого как лунь старика в не по росту сшитой куртке, в рваных штанах. Он сидел за большим каменным столом, подперев голову руками. Один из работников сказал мне: «Это хозяин. Он такой с тех пор, как с сыном случилась беда». В это время женщина и мальчик с большими тисненными золотом молитвенниками прошли мимо нас на ферму. Работник прибавил: «Хозяйкой меньшой пришли с церкви, это обидно. Они каждый день туда ходят с тех пор, как это случилось». «Ах, сударь, какое горе! Отец все еще носит одежду своего бедного сына и никак не может расстаться с нею». Мне захотелось услышать конец этого рассказа. Я попросился на телегу, и там, на сене, я услышал эту потрясающую историю.
Скажи, пастух, ну что же сделал волк с несчастной козочкой Сегена? Когда спустилась ночь, и шум дневной умолк... Здорово, друг! Какие перемены? Что нового? Что звезды говорят? Да перемены нет, и все идет как прежде. Мир успокоился в пустой надежде, что жизнь сама придет к нам, лучше во сто крат. Меня не мир, а счастье Фредери тревожит. Марк еще не подал весть? Нет. Что я могу сказать об избранной невесте? Ты знаешь многое. Не бойся, говори. Ведь здесь, в горах, мы знаем все друг друга. А в городе поди-ка разбери. Будь я отец, иную бы подругу я выбрал бы для сердца Фредери. Взгляни, пастух, его еще не видно? Ведь он уехал с самого утра. Ну расскажи мне, как тебе не стыдно? Постой, мой глупенький. Несносная жара, дорога трудная. Чего бы ни случилось, как трудно сговориться с пастухом. Да посмотри же, сделай милость. Вдруг вести скверные. Ну что? Не видно. О чем вы говорили? Ни о чем. Так, глупости лишь попусту плели. А все-таки? Да пастуху завидно, что сыну мы... красавицу нашли. Так что же с козочкой? Закончи свой рассказ. Она бежала к берегу по склону. Когда ж последний солнце луч погас, и вечер тихо улетел за рону, волк подошел. И может, зло или месть, он знал, что козочку сегодня нужно съесть. Зубами он к ее тянулся горлу, и ночь над ними крылья распростерла. Но отбивалась из последних сил она, пока рассвет не наступил. А рассвело, истерзано в крови, так умирают люди от любви. Она упала, умереть готова. Она лежит, и волк ей сердце рвет. Какое странное сказал ты слово. Как страшно говоришь ты, звездочет. День добрый вам! Откуда ты, Виверта? Из Сан-Луи на шелковичный сбор. Здоровы все? Здоровы. Знаешь, это та козочка. Что говоришь ты? Вздор. Когда на берегу пасем мы стадо или выгоняем ночью табуны, слагаю сказки я. Ведь только им и рад он. У них жизнь и сны его заключены. Ужели никогда не будет он здоровым? Так говорят, но думаю не так. Я верю, что в судьбе его суровой рассеется и грусть его, и мрак. Я голоден, дай мне скорее галет. А то скажу. В чем хочешь ты признаться? Ты целовала Фредери портрет. Не верьте! Нет, он начал пробуждаться. Я больше не могу. А, ты уже пришла. Ну, здравствуй, милая. А что вас так тревожит? Она дождаться Фредери не может. Уж полдень миновал, жара давно сошла. Уехал он с утра и никаких известий. Куда уехал он? Я брата о невесте просила разузнать, а Фредери поехал встретить дядю. Посмотри, не едет ли. Случилась с ним беда. Да чья невеста? Фредери? Ну да. А что случится с ним? Знакомая дорога. Он ездил столько раз.
Сейчас вернется он? Ты успокойся же, во имя Бога. Он в девушку из Арля так влюблен, что для тревог, увы, причина есть. Боюсь, что Марк везет о ней дурную весть. Он с ней встретился в одно из воскресений. Был бой быков. Сегодня уезжал, был бледен, как мертвец. Таких волнений не знал он никогда. Он весь дрожал. Он вожжи натянул, а лошади помчали. Мне слова не сказав, он ринулся вперед. И если Марк... О, нет, такой печали мой Фредери, я знаю, не снесет. Он едет! Фредери, как птица он несется! Так дядю Марку он, пожалуй, растрясет. Он едет! Наконец! Как сильно сердце бьется! Послушай, это знак беды или добра? Взгляни-ка, Роза, Фредери смеется. Так значит, вести добрые. Ура! Ну, наконец! Как я спешил, родная! Чуть не загнал несчастных лошадей. О, этот день! Да, в памяти моей он вечно будет жить, не умирая, счастливейший из всех счастливых дней. Как волновалась я! Уехал с позаранку, и целый день прошел. Тебя все нет и нет. Ты так влюблен в свою Орлезианку. Влюблен ли я? В ней заключен весь свет. Еще вчера грозой разъяренной казался мне весь мир, и меркли небеса. Благословенна жизнь, наш край вспоенный Роной, и день, что для меня сегодня начался. Сам Бог не выдумал бы лучшего подарка. О, я с ума сойду от счастья твоего. Пойдем-ка лучше встретим дядю Марка за радостную весть, приветствуем его. Всегда так было. Радость одному несет другому слезы и утрату. Не плачь, я не открою никому и ничего не расскажу я брату. Лучше быть не может. Наливка дивная. Родители нежны, но они веста. Нет воспитанней и строже. Так стало быть. Клянусь, такой жены племяннику и не сыскать бы. Так решено, я с места не сойду, пока не справите вы этой свадьбы. Ох, не накликал бы беду. Франсе, мы дело поручили брату. Он все разведал и привез ответ. Теперь устроим пир в честь жениха. И свата. Так решено, сомнений больше нет. Я должен прежде все обдумать строго. Ты, значит, был у них. О, в таких делах я никому не уступлю дороги, пока не разузнаю, что и как. Да разве солнце вам в ответ не ясно светит? Он согласится, верь мне, Фредери. Все дело за тобой, Франсе, в твоем ответе. Согласен? Да. Будь счастлив, Фредерик. Ну, а пока вы будете готовить торжественный обед, схожу к бекасам я. Не промахнешься ли, охотник? Нет, пустое. Пиф-паф и курочка моя. Он дичи принесет на целую неделю. Неделю? Хо-хо. На целую весну. Стрелок отличный я. Но на самом деле не подстрелил, конечно, ни одного. К тому ж я захватил на случай свой экипаж. Как? Экипаж? Сестра, я позабыл совсем вчера. Догадками себя не мучай. Патрона Марка нет. Пред вами капитан. Но целый экипаж. Он, правда, неопрятен. Зато красив и смел. И постоянно пьян. Патрон, я здесь. Животное, ты спятил? Ты позабыл, что я твой капитан. Иди, иди, матрос, успеешь в воскресенье со всеми поздороваться. Ружье ты захватил? Нет. Несносное мучение его воспитывать. Несчастье мое. Тебе не кажется, что этому фрегату пора бы выпить? Вот, он пьет как крокодил. Тогда войдите в дом,
отведаем муската. Сегодня словно знал, бочонок просверлил. О, нежный мой мускат, напиток слуг Минервы. С наливкою невесты видит Бог. Уравновесит он развинченные нервы. И здесь себе устроить славный погребок. Ну, волк морской, идем. И коль не будешь пьян ты, докажешь всем, что пьешь, как крокодил. Капельки я сдаваюсь. За сердце ясное моей амнезианки. Будь счастлив, Фредери. Вивета, я шутил. Да, счастье одному, другой тоска и слезы. Созвездии судьбы неправый приговор. Так в осень ясную, предчувствуя угрозы морозных вьюг, стада сбегают с гор.